Мы подарили нашему паркету вторую жизнь. Кстати, в конце видео я расскажу, где достать такое же покрытие по цене ниже рынка. Мы используем его уже много лет, как при полноценном ремонте, так и при простом уходе за полом. Только посмотрите на то, как покрытие может спасти буквально любой паркет. А где найти его по выгодной цене, рассказала в своем блоге в Телеграме. Там, кстати, еще много всего, что значительно облегчит и улучшит ваш ремонт.